точить на конусах. Здесь конус алюминиевый, здесь с подшипником, этот мертвый. Возьмем вот такой. Погнали. Ну, когда так немножко гуляет. Сейчас одну сторону, вот эту правую, я сточу. Как он будет точить этим резцом на двух конусах. Видим конус с подшипником и конус алюминиевый. За чистоту не ручаюсь. Это будет зажиматься вот в этот патрон. Сейчас я точно знаю, что я уже вот это место подготовил под патрон. Погнали. Большой. Подожмем заднюю бабку еще. Такс. Вот теперь чище и ровнее. Назад отогнал заднюю бабку. И вот конус, который здесь стоит, еще держится до сих пор. Вот, сняли. На самой детали миллиметра 4, видимо, вошло. Как был острый, так острый остался. Так, сменим подручник. Поставим короткий. Середина готова. Тарелочка очень тонкая. Размер очень маленький. Здесь не соврать бы вам, друзья, от центра до края тарелки 9 . Вот, побольше поработаю и будет уже чистенько. Так, давайте посмотрим, что у нас с обратной стороны. Надо, конечно, еще пошкурить. Довольно-таки слишком тонкая. Наждачки применяю сразу несколько видов. Так. Ну вот, уже гладенькая. Ну, не на камеру еще пошлифуем.
наведем рисунок. Обычная линейка. Опираешься. Ну вот. Какой-никакой появился. Эх, вы скажете, что ты делаешь, блин? Я покажу. Сейчас обработаю. Итак, давайте подытожим, завершим. Сейчас немного впитается, и мы ее. Итак, все впиталось. Сейчас мы одной рукой лишку все это вытрем. Ну что ж. Вот такая вот чашечка. Вот такая тоненькая. А вот есть немножко трещина, но она никуда не пошла.